Меня зовут Гарик Бирча. Я родился в городе долинска Кіровоградської области. дитинство провів в городе Кривый Ріг, студенческие в Кіровограді, Сейчас живу в городе Киев. Я актер, на данный момент исполнитель главной роли в скетчкоме Виталька на телеканале ТЕТ. Также в составе театра гастролирую по всей Украине с комедийным спектаклем. И где бы мы не снимали Витальку в Одессе, в Львове, в Харькове, в Крыму. На какой бы сцене, какого города я ни выступал, я везде видел искренних улыбающихся людей. Украинский народ, он с чувством юмора и всегда любил посмеяться. А смех это индикатор уровня здорового и счастливого народа. И когда на всей территории Украины люди счастливы и смеются, это прекрасно. А когда нас пытаются разделить, тут уже не до смеха. Я люблю Украину. Я за единую Украину.